день меня зовут яна я приехала из харькова 24 февраля для меня началось 23 февраля вечером когда я получила сообщение о том что закрывают харьковский аэропорт в харькове я работала в турагентстве, и у меня 24 числа должны были улетать люди и вот когда пришло такое сообщение что не по непонятным причинам закрывается харьковский аэропорт у меня внутри уже закралось такое беспокойство ну потому что давайте говорить прямо о войне говорили говорили весь февраль Ждали нападения 16 февраля, мы же знали о том, что Россия якобы для учения собирает войска на границе Белгородской области. И вот этот момент, он был такой очень поворотный, мы забеспокоились, мы просто начали переживать. И в общем-то я не спала почти всю ночь, мы послушали вот эту вот речь Путина о том, что он собирается показать нам декоммунизацию и все остальное, что он там собирается показать. И на самом деле вот с момента этой речи мы просто начали панически собирать вещи. Потому что мы уже как-то, ну, знаете, внутренне готовились к тому, что что-то такое произойдет. И когда начались вот первые взрывы, когда мы это все услышали, и уже начали звонить знакомые, которые были на Салтовке и в области, ну, мы быстро... Все схватили, все что вот мы успели собрать за эту ночь и прыгнули в машину и поехали. Ну э, я, к счастью, я не видела э, ну таких разрушений, массированных ударов. Я видела только, вот мне запомнился только запах гари в воздухе, потому что тогда уже было, ну, были эти авиаудары, были взрывы, и весь город, я живу в центре, он был в дыму, и в воздухе пахло гарью. И когда мы выезжали, дороги были уже забиты машинами, люди бежали, это, ну, было очень, было, до Винницы был очень тяжелый путь. Мы добирались из Харькова до Винницы больше суток, спали в машинах, ели, не ели, я уже не помню даже это. И вот когда мы приехали в Винницу, даже не к друзьям, а просто к знакомым, у которых остановились переночевать, ну просто чтобы где-то можно было вытянуть там ноги вытянуть не в машине. Вот, а, ну, они просто предложили оставайтесь Куда вы поедете дальше? Ну и в общем-то. Так мы и остались. вы в Харькове э, за цих четыре месяца? Да, я не была. У меня мой супруг, он постоянно мотается, он фактически живет на дороге между Львовом и Харьковом, потому что он получает грузы, которые идут, ну и э, гуманитарная помощь, там и медицинская помощь, и для армии помощь. Он получает там на границе, везет в Харьков и снова едет назад. И вот так вот, как дальнобойщик, он теперь существует. Периодически останавливаясь в Виннице вот, проездом. Я лично в Харькове не была и, если честно, ну, даже боюсь. Боюсь увидеть мой любимый город, который, правда, я очень любила. И никогда не думала о том, что я оттуда уеду куда-то жить. Я вот боюсь его увидеть разбитым. Что залышилось в Харькове, что не позволяет вам заспокоиться. Я китарячий, тваринный, Да, знакомый. Знаете, там вся жизнь моя осталась. Я понимаю, что ну, вряд ли я уже вернусь, ну не знаю, как минимум в квартиру тоже, наверное, мы не вернемся, потому что да, там осколки снарядов прилетели, и дом в таком месте находится, который постоянно бомбят. Хотя он еще жив в Харькове, моя мама самое главное, которая побыла здесь в Виннице месяц, а потом вернулась назад, не, ну, сказала, вот где родилась, там умру. А, я не отпускала ему, маму, смотря, что это Вы знаете, отпускала со слезами, с э, уговорами, но было без вариантов, потому что в, в, Харькове остался дедушка лежачий мой, за которым уже ну, некому ухаживать. То есть было кому ухаживать сначала, а сейчас некому ухаживать, поэтому поехала за развязок с матерью вас хим, Постоянно, да? конечно. Мы созваниваемся. Это первое, что... Вы знаете, ну вот, вот все это время так и происходило. Кто оставался в Харькове, утро начиналось с чего? Со звонков. Как ты? Что ты? Как вы спали, не спали? Где вы? Есть ли у вас что покушать? Ну, сейчас там, да, в Харькове немножко гуманитарная, по крайней мере, ситуация наладилась. Но все равно в эти 4 часа утра, я уже просыпаюсь тоже в 4 часа утра, когда знаю, что будут прилеты, и сразу лезу в Телеграм, начинаю читать новости. не то yeah. До 24 лютого у вас було нормальне звичайне життя. Ви мали роботу, ви мали житло. 24-го все перевернулося. Що було найскладніше, найважче з точки зору подолання бар'єрів? <рес> ну, у мене була така класна життя, яку я очень любила. От ви знаєте, вот, повезло, да? коли у тебе. Любимая работа, тебя окружают любимые люди, друзья, родные, ребенок. А потом, когда я вот уже такой получился период, когда я оказалась здесь, ну, у знакомых, ну одна дочка уехала за границу, муж вот, вот так вот мотается, а у меня нету ничего, ни работы, ни друзей, ничего. И самое сложное это было понять вообще, кто я. Потому что было ощущение такое, знаете, как будто бы это не я, и это не мои руки, это не мое тело. Потому что, ну, это уж прям как-то совсем не моя жизнь, вот так вот резко стала из одной жизни. Я перенеслась совсем в другую, и э, психологически было очень тяжело. Я была в безопасности, э, но, но психологически было тяжело. Ну, спасибо волонтерству, потому что э, вот этот дом, в котором я живу, мы превратили в пристанище буквально для тех людей. Но тогда же вот этот первый месяц, полтора ехали люди с сумы, чернигов, хозяева дома, очень такие люди открытые, душевные, много знакомых, у нас останавливались все. Иногда было такое, что по 15-16 человек, совершенно чужих, незнакомых людей, вот спали в доме, и мы всех кормили, ну, собственно, потом э, стелили постели, потом все это стирали, убирали и снова готовили, потому что приезжали новые люди. И вот это меня как-то вытащило, потому что, когда ты помогаешь, ты загружен, тебе некогда, ты моешь, чистишь, убираешь, готовишь, то ну, становится легче. Зараз, если говорить про ваш внутренний стан, насколько он стабилизировался, насколько вы готовы распечатать с чистого листа. Знаете, благодаря вот э, общественным организациям, которые так много делают для переселенцев, вот я сейчас чувствую себя вполне э, стабильным человеком. Ну, во-первых, у меня появились друзья, новые друзья, начали находиться какие-то знакомые люди из прошлой жизни, которые приехали тоже здесь в Харьков. В основном это клиенты мои. Э, э, я нашла работу, я прошла обучение, я обучилась новой профессии. Совершенно вообще, ну, не а это не то, чем я раньше занималась, я была турагентом, теперь я работаю косметологом, но это соответствует моему образованию. Я провизор по образованию, и я изучала косметологию в университете, поэтому вот сейчас я работаю косметологом, и, и ну, как-то, знаете, жизнь начинает как-то складываться, знаете, как, как пазли. И Картинки еще нет, но вот уже сейчас я вижу, что некоторые пазлы совпадают. И, знаете, если сначала я думала, что ну, если я не вернусь в Харьков, то я умру. Сейчас я понимаю, что если я останусь в Финнице, то я буду жить и, может быть, даже очень Плоха жить, ну вот, даже если ну вдруг друг там случиться, що Харкова не будет що долгие годы. Через що ви не готові повернутися в Харків? Побачити зруйноване місто, те, яке яке в пам'яті вас ціле? чи е, якось подолати в собі. боль то, який вы чувствовали? Ну, потому что и, и, я другая, и Харьков другой, и люди там теперь другие. Я, я действительно этого боюсь, потому что ну, для многих возвращение это как бы возвращение домой. А я понимаю, что это уже ну, не, не совсем тот дом, которого, о котором я вспоминаю, который я сохранила в памяти. Но я думаю, что когда-нибудь, наверняка, когда там уже станет хотя бы безопасно, вот ну, самое главное, чтобы стало безопасно, я думаю, что мы все вернемся, будем помогать отстраивать, будем там уже по-новому строить свои судьбы. Яким вы видите Харьков? Знаете, я почему-то вижу очень много высоких домов. Ну, опять же, вот так получается, да, я много путешествовала, мне почему-то кажется, что вырастут такие, знаете, вот эти стрелы, как в Дубае, такие э -э стеклянные. Ну, вот я прям даже вижу, где они могли бы быть. Ну, конечно, исторический центр его сохранят, но я думаю, что вот эти вот новые районы, они станут совершенно другими, современными. Ну, Харьков всегда был городом студентов, у нас было очень много молодежи, поэтому вот он, динамики этой Наверное, нам, а, я ну, думаю, надо хорошо. добавить, а, будет у нас все замечательно.